Да, уважаемые друзья, сейчас только пришла новая информация из Министерства здравоохранения Республики Казахстан о новом способе пути передачи коронавируса. Оказывается, передается она через цветы, особенно розы, тюльпаны. В общем, не вздумайте подходить к цветам, покупать их, нюхать, брать в руки. Ну, по крайней мере, до 10 марта, так сказали. Будьте осторожны.